Ну і наш гость сьогодні це Олександр Вілко, народний депутат опозиційний блок. Добрий вечір, пане Добрий дякую, що завітали до нас в студію. Для когось опозиція бути в опозиції це критикувати те, з чим не згоден. Для когось опозиція це тяжка робота. Чим ви, як опозиціонер, відрізняєтеся від інших опозиційних представників? Знаете, разрешите мне сразу поздравить всех православных с великим праздником Святой Троицы. Пусть Господь бережет вас, ваши семьи, ваших деток. И я хотел так. бы тоже поблагодарить всех тех украинцев, а это почти 800 тысяч человек, которые проголосовали за меня во время президентских выборов. Вы сделали правильный выбор. Вы проголосовали за сильную, богатую, мирную и добрую Украину. Сейчас я баллотируюсь, участвую в этих выборах в составе оппозиционного блока, того настоящего оппозиционного блока. И я прошу поддержать нашу команду, наши идеи, наши ценности. Всего за 70 дней президентской кампании я сделал все для того, чтобы эти идеи, ценности, программу донести. И много времени после этого прошло, многое тайное стало явным. И я надеюсь, теперь уже понятно, кто настоящая оппозиция, кто бутафорная оппозиция. Нас действительно э, часто путают вот, настоящий оппозиционный блок со структурой Медведчука, Левочкина, там, за життя. Они используют похожие цвета, похожую риторику, но тем не менее мы отличаемся. И от них, и от других партий. Одни... Самый яркий пример это мародер Порошенко. Разворовали страну и сделали все, чтобы поставить нас в колониальную зависимость под внешнее управление со стороны НАТО. Я с уважением отношусь к высокому уровню жизни там, в тех же Соединенных Штатах. Очень красиво выглядит по телевизору. Там, Голливуд, Лас-Вегас. Но только здесь никто этот Голливуд с Лас-Вегасом строить не собирается. Хотели бы уже бы что-то сделали. То есть что им от нас надо? Сырье, земля, зерно. Да, и как говорят люди, война до последнего украинца. Это не украинская модель, это не украинская цель. Другие, вот та же самая структура зажити, в другую сторону, ездят, получают команды там, в Кремле. Да, иногда, тот же Медведчук, иногда возят бойка, который молчаливо сидит перед телекамерами, но стать юго-западным. Там, федеральным округом Российской Федерации и превратить Украину в буферную зону между э, Россией и Европой, это тоже не наша модель, это не украинская модель. Нам это не надо. Мы оппозиционный блок, украинская политическая партия. Да, мы за сильную Украину, мы за внеблоковую Украину, за реально независимую Украину, мы против колониальной зависимости как от НАТО, так и от Москвы. Не имеет значения мы за Украину, которая сильна как раз тем, что она является многоязычной, многокультурной, многоконфессиональной в религиозном плане. Мы быстро остановим войну, мы знаем, как это делать. Мы поднимем производство, мы создадим рабочие места здесь, на родине. И будут у людей достойная работа, высокая зарплата и достойная пенсии. Вот посмотрите даже просто на списке: Там, та же структура за життя. Чиновники. Левочкин Медведчук. Один был главой администрации президента в 2004 году довел до первого Майдана, второй в 2014 году довел до первого Майдана, до Буду второго Майдана. 11 членов блока Петра Порошенко в структуре за життя. И радикальный националист Кива. Как раз у нас в списке опытные мэры, у которых в городах поддержка рейтинг 70-80%. У нас больше 70 мэров входит сегодня в нашу партию реальных людей. У нас хозяйственники, у нас руководители промышленных предприятий, которые создают знают, как создавать и будут создавать рабочие места. В конце концов, у нас в списке Александр Сергеевич Ефремов, который уже три года сидит. Всем понятно, что он ни в чем не виноват, нет предъявления обвинений, но тем не менее его держат в одиночке два на три. И никто не собирается его выпускать. Я лично ездил три раза на суды в Старобельск, пытался взять его на поруки. Два раза мы вносили денежный залог. Деньги брали. Єфремова не, вис... не випускали, то якщо говорити по-простому, то голос за життя це голос за 11 БППшників, БПшників, там є, і Киву, а голос за нас це за свободу Єфремова, за свободу всіх політзаключених, які там є, і це голос за правду. Вот это наше базове принципіальне отличие. Пане Олександре, але тим не менше, досвід українського політичного життя показує, що розбиваючись на маленькі кубки, дуже важко конкурувати з великими об'єднаннями. Все ж таки, можливо, існує якісь причини, коли ви можете что объединять из оппозиционной платформы? Смотрите, я думаю, что после того, как БППшники вместе, вместе с Кивой вошли в список структуры зажития, всем стало понятно, кто и зачем раскалывал оппозицию перед президентскими выборами. В интересах Порошенко, конечно. И не дал выставить единого кандидата от оппозиции, который мог бы войти во второй тур. Но теперь же это уже всем, всем ясно. Посмотрите просто на списки партий. То, что касается выдвижения по мажоритарке. Я обратился несколько дней назад публично в структуре «За життя, что давайте согласуем э, кандидатов по мажоритарным округам, потому что нам нецелесообразно воевать. Просто нецелесообразно. Ответа пока нет. Не знаю, может Киева думает, может в Центр управления полетами э, там, в Кремль сообщили, пока ответа не получили. Но нет пока ответов. Я с этим обратился публично. Мы э, спілкувалися с вашим коллегой, с первым номером э, вашего э, объединения с паном Мураймом в пятницу на главной теме. Э, э, задавали ему вопрос, с кем в новом парламенте Ви можете об'єднатися. Запитували так само про об'єднання з партією Слуга народу. Він сказав, що а, готовий до такого об'єднання. З ким ще ви могли б війти в, в коаліцію в новому парламенті? коли Мураєв зняв. свою кандидатуру в мою пользу во время президентских выборов, мы тогда вышли на совместную пресс-конференцию, я публично сказал, что я предлагаю, чтобы Евгений был первым номером в нашей списке, потому я выполняю всегда все договоренности. Евгений первый номер, я второй номер. Но в любом случае мы идем вместе, и мы одна команда. С точки зрения коалиции в будущем парламенте. Это очень такой важный и серьезный вопрос. Мы всегда будем в коалиции мира. Если президент будет за мир Будет за сильную Украину, будет за создание рабочих мест, будет за снижение тарифов. То, на чем мы настаиваем, и то, что есть в нашей программе. Но тогда мы его поддержим. Вы знаете, сейчас э, до конца ж, таки продолжает оставаться непонятным, за, все, за что же все-таки Зеленский. Потому что звучит очень много противоречивых заявлений. Вы это знаете. И очень много э, сейчас, э, я так понимаю, борьбы вокруг разных групп влияния, вокруг нового президента. Кто-то за мир, кто-то тянет за войну. Вот я могу сказать, что мы как раз можем быть той серьезной там, гирей, которая в парламенте будет положена на чашу весов, которая склонит к миру, в том числе и президентскую политическую силу. Потому что голосование за нас, это как раз голосование за тот стабилизирующий фактор, который приведет к миру и к правильному пути развития Украины. Дякую, дякую. Александр Вилку был гостем нашей студии. Спасибо великое.